Здравствуйте, все мои дорогие. Я опять бегу на свою работу. Вы знаете, девчата, я хотела с вами поделиться. Ой, падает эта сумка все время с моего плеча. Я хотела с вами поделиться. Вот с весны, девчата, я кашляю. Я в несколько видео говорила, что я кашляю. Вот я задыхаюсь вот отсюда вот. Ком делается, сухо в горле. И я, девчата, начинаю задыхаться и начинаю откашливаться от этого, что я задыхаюсь. Ходила уже ко всем врачам. Не ходила только к невропатологу. Вот мой врач сказал, что неплохо еще к невропатологу пойти. Ходила к Лору перед тем, как сюда приезжать. И Лор мне дала вот такие вот промасленные капли. Они тоже хорошие, девчата. Сейчас они где-то у меня в сумке, я их найду. И таблетки сосательные от горла. И она сказала, что у меня сухость в горле. Как-то она там, что-то она там ляпала. Я ничего не запомнила. Ой, где мои вот эти, чтобы я их нашла? Я хочу с вами поделиться. Может, кому-то тоже. Они, правда, дороговаты мне показались. Я заплатила почти 10 евро. Вот как они называются. Вот, если я не вверх тормашками держу. Девчата, неплохие, неплохие. И вроде бы мне казалось, что мне стало легче немного. Сосу эти таблетки. И все равно приехала в понедельник, я еще кашляла. В воскресенье еще подкашливала. И не так, как раньше. Раньше чуть-чуть волнение или что. Или я привязывала к волнению вот этот кашель. Мне казалось, что когда меня дети нервируют, или я когда вот переживаю что-то и начинаю кашлять, я начинаю задыхаться. Девчата, и говорю, что пошла на работу, начала бегать. Первый день у меня страшно болели ноги. Я просто пришла, легла. Была 4 часа в городе, я оформлялась. Я пришла мокрая, был дождь сильный. Вот я снимала видео, по-моему, это было и последним. И я страшно устала. Я так устала. У меня так ноги болели. Потом, сегодня что у нас, четверг, потом я во вторник побежала на работу. Побежала на работу, отработала, приехала домой. Конечно, тут беготни очень много. Очень много беготни. Настя мне из дома говорила: мама, это не для тебя. Чтобы бегать целый день по городу, это не для тебя. Конечно, я прихожу, у меня страшно болят ноги. У меня болит спина. Но я, девчата, вот одела пояс. Я в поясе. Вот в этом ортопедическом поясе. И что я хотела сказать. Вот 3-й день, 4-й день бегаю на работу, обратно прибегаю. Вот сегодня должна прибежать в обед. У меня там 3,5 часа свободного времени. И я буду жарить биточки. Вчера я уже все подготовила, ребята захотели биточки, и я решила, у меня с 2 до 5:30, у меня свободно до, 3 часа, у меня, нет, с часу до 5, 4 часа, но я 1 час скидываю или 1,5-2 на транспорт, туда-сюда, пожарю им биточки, они уже набиты, и девчонки, вот бегаю 4-й день, и у меня нету кашля. Девчата, вы не поверите, я перестала кашлять. Что я еще сделала? Я привязываю 2 вещи. То ли я бегаю все время, а этот поезд уезжает, а этот товарный поезд. И я все время бегаю, я вот опять нагоняю свою скорость, как раньше. Я начала глубже, я дышу глубже. И я даже обратила внимание, чтобы вечером, когда ложусь в постель, я могу очень глубоко дышать. Дома я только так. И все.
значит, у меня были забиты бронхи. Значит, у меня мелкие вот эти вот сосуды, они были забиты от того, что я много лежу, смотрю телевизор, читаю в телефоне, все время лежу. Ну, не без того, что смотрю за детьми, варю, кушать, убираю иногда. И, девчата, ну еще в воскресенье я сходила на кладбище на велике, одела футболочку и поехала на кладбище. И на обратном пути, минут на 5, меня застал сильный ливень, холодный сильный ливень. Я так крутила педали быстро, чтобы быстро приехать домой. И пришла, все меня все испугались, где бабушка. Она на велике, знали, что я на кладбище. И почему ее до сих пор нет? Зонтик, куртка, что такое? Я пришла вся мокрая, сразу в душ, приняла горячий душ. И я вспомнила, когда-то мне Дурин сказал, что если ты простужена, возьми стакан Кока-Колы, доводи его до кипения, только доводи до кипения, и выключай. И нарежь туда 6-7 палочек, как спичечные палочки, имбиря. Вот имбирь и горячий Кока-Колу. И сразу простуда пройдет, если вот первые симптомы. Я, девчата, так и сделала. Как я испугалась, что это мой поезд. Я не знаю, какой-то шум услышала. А там оказывается, что еще тутик. Ой, еще 13 минут. У меня еще столько времени, а я так бежала вообще. И я вам говорю, что вот эти вот несколько палочек имбиря, и просто проходит простуда. Девчата, я не знаю, с чем связывать, но у меня нету кашля, у меня нет одышки. Я думаю, что то ли я имела инфекцию в горле, когда-то делала гастроскопию, если вы помните. Постою я тут, вдруг приедет раньше. Вчера тоже было написано, что в 47, а приехал в 38 минут. Сейчас перебой вот с Эсбаном, с метро. И я связываю с двумя вещами. То ли я от имбиря, у меня была инфекция, я сделала гастроскопию, и мне поцарапали горло. С тех пор я привязывала с этим, что я с тех пор задыхаюсь. Или и я имбирем и пепсиколой убила вот эту инфекцию, или я просто от своей беготни, я просто опять открылись мои все мелкие вот эти вот сосуды дыхательные. Но вот в поясе, вы знаете, меня и дома спина болела. Ну что я буду утрировать? И дома болела спина, и дома болели ноги. Когда я много двигалась, когда я много работы делала, когда я на той стремянке тот дом ремонтировала, я же все время что-то делаю. И приехала сюда, к Дурину говорю, я, наверное, не смогу, у меня страшно болит спина. Он говорит, перетерпи, пожалуйста, перетерпи. Потому что мышцы могут тебя болеть, и вообще все у тебя может болеть, если ты не двигалась, если ты мало двигалась дома. Слышите, опять изменения, каждые минуты изменения, когда уже сделает это метро, чтобы ходило хорошо. И, девчата, не знаю, но насчет пепси-колы, я вообще против пепси-колы. Но мне сказала моя Настя, что мама, если у тебя болит живот, если у вас вот расстройство желудка и отравление какое-то, именно отравление, пищевое, не знаю, значит выпейте литр пепси-колы, выпейте хоть бутылку маленькую, большую, выпейте много пепси-колы. Залпом, пейте залпом, и сразу убьется вот эта инфекция. Девчата, не знаю, но я вот все время анализирую. И у меня прошла одышка. У меня прошел вот этот вот истерический кашель. Вот этот удушивающий кашель. Не знаю, две вещи. Делайте выводы. Если вот эта информация вам интересна, то я с ней поделилась. Девчата, еще 10 минут мне там ждать на перроне. Я с вами прощаюсь, как всегда, с вами ваша Марина. Тёмки, тёмки. Пока.
Вот ходят эти поезда и пугают меня издалека, потому что тут закрыто. Тут закрыта территория, и не видно, когда поезд идет, только его слышно, поэтому я и напугалась. Все, девчата, обнимаю. Как всегда, с вами ваша Марина. Обожаю, обнимаю. Подписывайтесь на мой канал, если вам интересно. Задавайте вопросы. Я буду благодарна. Тёмки-тёмки.